Вот там напротив находится здание. Это здание центральной остановки поездов раньше было. Лет 7 назад, 8, даже, кажется, больше. Вот. Сейчас просто это остановка поездов, а центральную остановку поездов перенесли рядом, она находится сейчас рядом с бывшей центральной автобусной остановкой. То вот такая перемена произошла. Вот. Сейчас здесь обычная просто остановка поездов, а вот там находится уже здание обычного порта, там пассажиры садятся на корабли. Вот. Это вот там, где вы видите мостик. Пройдемся дальше.